Народ, всем привет! Недавно я менял передние подшипники на Ладе Вести Кросс. И сразу после замены выехал из-за двора. И ничего не поменялось. Как был вот этот скрип, такое ощущение, как будто я еду на телеге. Он так и остался. Я даже не проехал и 100 метров. Так, вчера я ее намыл, чтобы было более поприятней с ней работать. Вот. Ну что же, опять снял колесо. Что я на этот раз хочу сделать? Думаю, скорее всего, это колодки, потому что открыл я чудесный интернет, и там как бы есть похожая такая проблема, вот, связанная с колодками. Если когда вы будете колодки снимать, и они будут чуть ли не от молотка вылезать, то это вот уже первый признак, из-за чего скрипит. Чтобы колодки поменять, надо вот здесь то ли ключик на 17, то ли на 18. Выбирайте самый тонкий, потому что вот этот бортик, он мешает. Вот. И здесь, по-моему, на 13. Вот надо вот эти места открутить, снять. Но перед тем, как снимете, вот я отвел сам цилиндрик. Отводил я вот обычно отверткой вот этой. Главное, только не порвите манжет. Вот сюда засуньте отверточку и туда поршенек вдавите внутрь, потому что колодки новые, они толще и не засунете. Потом вот здесь откручиваете, вот это снимаете, и как я понял, вот в этой пластине надо канавки прочистить так, вот вверху и внизу, чтобы когда вы колодку вставляете, чтобы она туда вставлялась не с усилием, а с легкостью, чтобы не болталась, чтобы она легонько туда вот входила. Это из-за этого идет этот скрип. Ну, как оказалось, зря подшипники только передние поменял. Вот, что еще? Также я вот эти места внутри промажу вот медной смазкой. Такой тюбик стоит 250 рублей. Вот. Колодки купил. Я даже не ожидал, что в колодках может быть такая проблема. Еще попробуй их найди. Я несколько магазинов проездил. Там мне даже один говорил, что вот вы со старых колодок вот эту металлическую пластинку возьмите. Вот. А он мне давал, без вот этой пластины. Вот, приложите. Не понимаю, плачу такие деньги, я еще должен что-то старое от старых колодок брать и что-то сюда прикладывать. Суть в том, что поехал я в магазин. Для меня он самый дорогой. Я всегда считал, что он самый дорогой. Там есть один в моем городе, но там постоянно есть то, что мне надо. Ценник завышен, но всегда то, что надо, есть. Я выбрал самые средние. Вот эти колодки мне полностью на передок, на левое и на правое колесо обошлось 1900. Там еще какие-то были за 3800. Но я думаю, что и это-то, в принципе, для меня дороговато. А в интернете смотрю, там кто-то за 1000 покупает. Вот. Смотрите, еще раз. Вот этой медной смазкой надо будет промазать вот эти ушки. Там кто-то говорит, что их подрезает, но я не советовал бы ничего никому подрезать. Вот. Так что поменяю сначала передок. Если все будет хорошо, останется только поменять задние колодки. Тоже там, смотрю, они еле живые. Да, вот 3 года отъездил на Ладе Гранте FL. Жена сейчас на ней гоняет. У меня никогда такого не было. Какие-то скрипы, колеса нагреваются от этих тормозных дисков. Никогда такого не было. Это первый раз. Машина кажется дороже. И когда покупал в 2 раза, представляете, что может быть. Ну что ж, приступим.